Так вот, раньше было у нас по всему городу Днепропетровску были коммунальные предприятия, где были, назывались они КВЖРЭП, было Самарского района, индустриального и так далее, и так далее. Куда входили все ремонтные участки, то же самое, как и у нас в Самарском районе, участок в Самарском районе на северном и так далее, и так далее. Были времена, это было еще в 2003 году. По заданию госполкома, я не буду фамилии называть, все эти предприятия были разобщены. То есть каждое предприятие имело свой хозяйственный счет и выполняло определенную работу. В начале 2013 года были переданы, переделаны уставы этих предприятий во всем городе. И это не стало известно сегодня. Эта процедура идет с 2013 года, когда впервые пошел Бабушкинский район, потом Шастневый и пошло-поехало. Но на это было основание. Были переделаны уставы и все это хозяйство было передано городскому совету. То есть все вот эти отдельные структуры стали подчиняться городскому совету. Все это время в Божьем управлении работала комиссия. Я туда заходил несколько раз, по так называемому реформированию. Перед тем, что-то надо было делать, хотелось бы все-таки услышать, что они там нареформировали. Этой информации не последовало. Начальник уехал куда-то за границу, и вот появился документ. В 2013 году появился вот этот документ. Если его внимательно кто-то читал, то сегодняшнее собрание проводить не нужно. Его не нужно. Почему? Потому что тут написано 25.12.2013 года постанова 27.45. Сейчас минуточку читаю. Это решение городского совета. Тут написано, тут написано про проведение реорганизации коммунально-житлового эксплуатационных предприятий. И тут есть перечень тех предприятий, которые нужно реорганизовать. Но есть одна интересная деталь. Самарского района здесь нет. И оно не подлежит реорганизации, Сергей Анатольевич. И если вы читали документы, вы должны были это знать. А мы за этим внимательно следим. И когда мы узнали, что сегодня назвали хотя должность не бой, но он не работник этого предприятия, но сегодня его представили как начальника, то тут уже поднялся вопрос. Я хочу дальше продолжить. Неважно, как она будет все это называться. Сегодня тут звучало о том, что мы должны работать по закону, а у нас закон только один. Поэтому, согласно этому постановлению, все предприятия жилищно-коммунальные должны быть упроплены... Нет, укроплины, то есть Для этого. Для этого районы, районы центра нашего города, индустриальный там, сама, ЖАПНЕВ э, и так далее все эти предприятия разобрали с одной стороны может быть и правильно я не буду называть заработную плату начальника ЖЭКа, я не буду называть но это от 10 тысяч рублей вот. поэтому Поэтому вот эти предприятия, эти предприятия действительно надо было немножечко привести в порядок. Почему? Потому что в каждом жеке сидит бухгалтер, там нянька, еще кто-то, все сидят. Их надо было убрать. Но Саманский район уже в этой стадии находится. Его разбирать не нужно. Это единственный район, где это не касается этого. И оно в эту постанову не пошло. В этом в этой постанове не сказано очень многих вещей юридических, что имеется в виду, куда девать людей, кто будет принимать акты приема передач, кто будет перезаключать договора, а вот эти договора заключены людьми с конкретным джеком, с конкретными документами, но тут нету сегодня о том, что есть частная собственность. Более того, ставлю вас всех в известность, что сегодня частные компании в этих договорах ввели хитрую статью, которая за, свою, не за своевременную оплату с вас берут деньги, а это законом запрещено. Но с учетом того, что люди не читают, они это подписывают, а потом приходят на прием. Самое страшное в этой всей бумаге состоит в том, что реорганизации были подвержены все ЖЕКи, несмотря на финансовое состояние. Так вот наш самарский ЖЕК, он высокорентабельный. Понимаете нет? И он опять попал почему-то сюда. Опять же таки, попал, как попал, я сам не знаю. В документе его нет, других документов сегодня нет. Далее в пункте в решении говорится, я не буду зачитывать, но там написано что произвести процедуру, согласно 49 статье Зод Украины. Рассчитать людей в соответствии с законом, что это имеется в виду. Есть закон о профсоюзах, где четко говорится, что без решения и согласия на это людей увольнять нельзя. Потом надо пригласить два месяца людей про это проинформировать. Совершенно Понимаете, потом надо людям дать другую работу. Только в этом случае, только в этом случае можно о чем-то говорить. Но перед тем все это делать, должна быть какая-то бумага о том, о процедуре банкротства или о процедуре передачи имущества, которой на сегодняшний день просто нет. Людей увольняли незаконно. На сегодняшний день по городу более 800 тысяч задолженность по заработной плате. Сидит не бога. Заставили подписать на увольнение. Дворников заставили переписать, и люди мне вот там упрекают, что, что э, не читает там кучка людей. Да если бы люди, я их вижу каждое утро, дворников, подошли ко мне и сказали, верь, пока я с ними каждое утро разговариваю, что нас заставили уходить, это, э, нас заставили э, подписать эти бумаги, я к косми упал бы, сказал, не делайте. И я это делал как раз накануне с ними, со всеми разговаривал. Но я же, извините, не могу, у меня с Киева не могу выехать никак. Я там сижу неделями. Ну, придите хоть один, скажите. Взяли людей, уволили. На каком основании уволили? Вы знаете что? Бояться не надо. Мы в индустриальном районе выиграли суды, совладельцев, а к ним завтра придут. Налог на землю, на, э, паспорт на лифт и на все остальное. В индустриальном районе сегодня стоит 64 лифта. Это тоже отдельная статья, потому что там банда который сегодня влезла туда и пробить ее просто невозможно. Вот сидит начальник уже управления, пусть скажет, сколько я с ним говорит. В протоколах даже нет ответственности сторон. Вот такие договора сегодня заключаются. И вот почему сегодня идет реорганизация. На каком основании сегодня частная компания входит? За да что люди на Майдане умирали? Они что? вы как жировали, так и жируете дальше. Полезные. Вам люди, людям вообще смотреть, глаза будут. За что люди на умирали? Полетные. Как жировали, вы так и жируете.